Ребят, привет! И мы открыли как бы благотворительную акцию, ну как это можно назвать, «Дай лапу». И вот подробности акции вы сейчас увидите. Мы кормили бездомных собак и кошек. Такая же акция продолжится у нас. Мы весь месяц сентябрь будем их кормить, и дальше мы их будем кормить. Но в сентябре особенно активно. Все, приятного просмотра. Так, вот мы открываем пачку чаппи, и мы будем сейчас животных кормить. Кстати, всем привет. Будешь кормить? Давай тарелочки. Давай, тарелочки. А это наша Ева. Для чего тарелочка? Вероник, я лучше не буду этот ужас показывать. То, что едят, не будешь показывать? Нет. Вот мы наложили чаппи. Пойдемте. Тут есть собака. Животные, еда. Собаки нет. Ладно, пошли вискас наложим. Ева, где малая? Что ты делаешь? Ева! Ева, это собачий корм, его кушают собачки. Надо собачек кормить. Пойдем еще кошачьи дадим. Они самой есть. Пойдем. Ты будешь накладывать? Да. Давай. Это На. Это? Вот это. Хочу. Хочешь? На. Давай. Давай, дядя Саша тебе поможет тарелочку взять. Ну, вот она. Вот собачка. Надо ей дать тарелку. Давай насыпем сюда вискас. Вот это вот Нет, чаппи мы насыпали в другую тарелочку, Саша. Пошли. Нет, это кошачий. Пойдем. Пошлите. Собачий. Пойдем. Так, вот собачий и кошачий. Вот. Собачка кушает. Собачке понравилось наше угощение. А Миша? Это кошачий, Ева, это не Миша. Ой. И вот там есть Миша. Там есть Миша, да? Ой, прикольно. Это моя. Пойдем в другое место, еще дадим животным есть. Пошли. Вот собака ест, мы довольны. У нас есть одна галочка. Пошлите. Плюс кормим. Давай. Вася, вот тебе тарелочка, давай. Давай, насыпай в тарелочку. Вась, на, насыпай. Я буду насыпать. И ты насыпай. Сейчас дадим. Я тоже насыпать. Давай, ты. Давай. Насыпаем. Так, рвем. Давай. Все, насыпала? Не, давай еще насыпаем. Все. Молодец, умничка. Давай. Вася, иди ставь. Давай, ты поможешь. Ставь, Вася. Пошли. Нет, другую тарелочку мы в другом месте поставим, хорошо? Вот так. Ну потом покушает. Мы же Всё. должны уйти. Давайте. Сейчас еще покормишь, малыш. Едем кормить. Вон там? Это котельня? Ну, давай. Вон там, кстати, по-моему, жилище. Давай там поставим. О, тут есть вода. Давай рядом с водой. Вот, рядом с водой. Давай. Две тарелки. Слазим. Вон эта собака. Эта собака нас преследует, кажется. Нет. Так, давай. Отсоединяем тарелочку. Давай, я буду сама. Да, ты Да, будешь да, кошечкам насыпать, а Вася собачкам. Давай? Давай. Я
Я Да, буду насыпай. сюда относиться. Давай, Давай, насыпь сюда. насыпай. Давай сюда будет. Саш, ты иди. Давай, челюсть насыпай. Давайте насыпайте. Ева, насыпай. Тряси коробочку. Давай, Вася, Ева насыпает. Много и будет. Молодцы. Умницы. Нормально. Ой, Они- вот их она. здесь много. Вот собачка опять пришла. Лабу. Нет, это для кошечек. Вот за дерево поставим. Вот для собачек те, что побольше, для кошечек поменьше. Эй, собачка. Ой, как испугалась собачка. Аж самокат уронила. Давайте. И пойдемте кормить кого? Птичьи. Голубей. Да. Пошлите. Так испугалась, аж мы самокат. Не, оставь тарелочку. Мы скоро еще пойдем кормить. Завтра. Это кошечек кормить, а птичку мы сейчас хлебушек купим. Пошли, хлебушек купим. Ну что не хочешь? Ева, нельзя этот корм есть людям. Смотри.